Здравствуйте, уважаемые абитуриенты! Меня зовут Алагулов Антон Олегович, я являюсь председателем цикловой комиссии специальности физическая культура в колледже БГПУ. И сегодня я ознакомлю вас со вступительными испытаниями по физической подготовке. Итак, напоминаю, что форма сдачи у нас очная. Необходимо для этого принести с собой спортивную форму. Какие же вас ожидают нормативы? Это бег на 500 метров и 1000 метров, прыжки в длину с места, разгибание рук в упоре лежа на полу на количество раз, наклон вперед из положения стоя с прямыми ногами на гимнастической скамье, подтягивание на перекладине на количество раз и упражнение со скакалкой. Тоже на количество раз за 30 секунд. Минимальное количество баллов это 70, максимальное количество баллов это 100. Нормативы представлены перед вами, можете с ними ознакомиться, сколько баллов вы набираете за тот или иной норматив. Как вы видите, за одно упражнение вы можете набрать максимум 20 баллов, то есть если вы показываете наилучший результат. Перед вами также таблица для девушек. Еще раз повторюсь, вы можете ознакомиться с этим нормативом на сайте, все просмотреть, выучить, распечатать, чтобы уже примерно знать, где вы можете набрать наибольшее количество баллов, а какие нормативы нужно подтянуть и подготовиться к ним получше. Очная форма сдачи для проведения вступительных испытаний формируется экзаменационной группой абитуриентов. Проведение вступительного испытания по общей физической подготовке организуется следующим образом. Необходимо прибыть на место проведения экзамена, желательно за 30 минут до его начала, взять экзаменационный листок и документ, удостоверяющий личность, паспорт. Предъявить их председателю приемной комиссии. То есть вы можете предъявить это мне, я буду на месте, я буду принимать у вас эти экзамены. После окончания вступительных испытаний предметная комиссия выставляет набранные баллы в соответствующем протоколы и экзаменационные листы. Пересдача нормативов по ОФП при неудовлетворительной оценке или с целью улучшения отметки не допускается. Вам дается только одна попытка. То есть одна попытка на каждый норматив. Чтобы ознакомиться с нормативами еще раз, с расписанием, вам необходимо перейти на сайт по ссылке, указанной, которую вы видите. Да? Здесь все отмечено. Расписание консультаций и вступительных испытаний колледжа. То есть открыть эту вкладку и уже все подробно прочитать. Подготовиться, подтянуть, какие нормативы нужно вам. Еще раз повторяюсь, попытка будет только одна. Наше расписание, то есть мы начинаем с 11 августа. 11 августа у вас будет консультация. Консультация будет проходить на базе колледжа БГПУ по адресу Белякова, 25, то есть с 10 часов утра в 105-й аудитории, либо в спортивном зале. То есть приходите к 10 часам, я вас встречу, проведу очную консультацию, отвечу на ваши вопросы непосредственно вступительных испытаний, да и вообще дальнейшего обучения. Сам же экзамен у нас стартует 15 августа в 10 часов. Собираетесь вы по адресу Белякова, 25, у нас там есть спортивная площадка, собираетесь около нее, с собой берете спортивную форму, не переживайте, есть раздевалки, переоденетесь, также берете документ, удостоверяющий личность. Резервный день у нас сдачи испытаний это 16 августа, также с 10 часов. Но в резервный день, конечно, времени дается немного меньше, чем в основной. Основной день, еще раз повторяюсь, 15 августа. У нас учебный корпус номер 12. Находится он рядом со сквером 50-летия Победы. То есть вы можете подъехать по улице Ленина и подняться, можете со стороны улицы Миасской. Также. 11 августа, что можно взять с собой на консультацию? Можете взять ручку, тетрадку, записать, если у вас будут какие-то вопросы, да?
Для чего проводится очная консультация? Для того, чтобы непосредственно вы пришли, посмотрели место, где вы будете сдавать вступительные нормативы, да, спросили, что вас интересует, может у кого-то появятся дополнительные какие-то вопросы, непосредственно сдачи нормативов и вообще обучение в целом. То есть 11 августа в 10:00 начнется консультация в колледже БГПУ в 105-й аудитории. 15 августа в 10:00 мы начинаем наше вступительное испытание, то есть непосредственно уже экзамен. Подойти надо будет за полчаса минимум. То есть в 9:30 уже надо быть готовым, переодетым с паспортом. 16 августа есть резервный день. То есть он тоже с 10 часов, но подходить надо за полчаса. Как подготовиться к сдаче вступительного испытания? То есть программа вступительных испытаний также будет на сайте приемной комиссии. Вы можете с ней ознакомиться получше и подтянуть те или иные нормативы. Если вы считаете, что у вас все в порядке, то не переживайте, приходите, пробуйте свои силы. Сдаете вы прыжок в длину с места. На выполнение данного теста дается 2 попытки. Тест проводится в спортивном зале, либо на спортивной площадке. Также сгибание и разгибание рук. На выполнение данного теста дается 1 попытка. Сгибание и разгибание рук упора лежа выполняется из исходного положения, упор лежа на полу, руки на ширине плеч, кисти вперед, локти разведены не более чем на 45 градусов относительно туловища. Плечи, туловище и ноги составляют прямую линию. То есть это упражнение сдается на количество раз. Наклон вперед из положения стоя с прямыми ногами на гимнастической скамейке. На выполнение данного теста также дается 1 попытка. Наклон вперед из положения стоя с прямыми ногами на гимнастической скамье выполняется из исходного положения. Стоя на гимнастической скамье, ноги выпрямлены в коленях, ступни ног расположены параллельно на ширине 10-15 см. Величина гибкости измеряется в сантиметрах. Результат выше уровня гимнастической скамейки определяется знаком минус, ниже знаком плюс. Бег на 500 и 1000 метров. На 500 метров бегут девушки, на 1000 метров бегут юноши. Начинается с высокого старта. Бег будет проходить в сквере напротив огней Уфы, но об этом я еще подробно объясню на консультации, которая будет 11 августа. Подтягивание на перекладине сдают юноши. Упражнения со скакалкой сдают так же, как и юноши, так и девушки. Прыжки выполняются одновременно на 2 ногах, максимальное количество раз за 30 секунд. Это мои контакты, мобильный номер телефона, моя электронная почта. То есть, если у вас есть какие-то вопросы, вы можете написать мне в WhatsApp, либо отправить свое сообщение на почту. Что касается вступительных испытаний. Еще раз повторяю, что 11 августа в 10 часов будет проходить очная консультация, уже непосредственно лично со мной. Я буду присутствовать в 105-й аудитории. Если у вас будут какие-то вопросы, вы можете подойти 11 августа в колледж БГПУ к 10 часам в 105-ю аудиторию по адресу Белякова, 25. Если вы не можете подойти, можете задавать вопросы в день вступительных испытаний, точнее за день, по мобильному телефону, WhatsApp, да, либо на электронную почту. Желаю вам удачи. До свидания.